Снова всем здравствуйте. Сегодня у нас Sportage G4 она, 2014 год. Пробег у нас 106 тысяч километров. На улице у нас холодно. И застучал. Сейчас выйдем, покажем вам все это дело на улице. Послушайте стук поршня. Ну и вот так слышно. Бремчит, стучит. Стоит вибаста на автомобиле, но, к сожалению, скорее всего, она не помогла. Не скорее всего, она не помогла. Может быть, ей не пользовались, не знаю. Но факт в том, что все задрало поршенек, и он побрякивает. Ребят, все опять-таки произошло зимой. Надо заливать, первое, правильные масла в данные автомобили пожиже на зиму, то есть 0,20, 0,30 оно там должно быть присутствовать, то есть не 5,40, не 5,30. Ну 5,30 в принципе можно там до минус 20 использовать, но ниже я бы, конечно, нулевку заливал. Либо уж точно подогревателем пользоваться вибастой, либо чтобы постоянно подогрев был под рукой, можно было включить. Второй момент, ребят, если вы в морозы пытаетесь запустить автомобиль, он не запускается, то есть вы стартером покрутили, посадили свой аккумулятор, машина не завелась. Люди начинают что делать? Прямо на улице меняют свечи, подгоняют другую машину, кидают провода и начинают курить ее. То есть с горем пополам запускают. И что происходит внутри? То есть изначально вы стартером крутили, машина не завелась, бензином все вокруг масла смыло с хона, то есть идеально все сухо стало, бензин испаряется довольно-таки быстро. Вы с горем пополам эту машину запустили, масло, естественно, там при минус 30 она прям солидольный, естественно, нигде никуда она не разбрызгивает, не распыляет и так далее, ничего вам вообще не поможет, ни форсунки, ни 5 форсунок и так далее, потому что масло очень густое. Вы запустили эту машину, естественно, она работает, поршень гильза на сухую, прям конкретно на сухую. Что происходит? Задир. В данное время у нас так стоит ГРСский мотор от Camry. 15 или 16 год, не помню уже точно. Мотор просто отдельно. До 100 тысяч пробега. То есть машина работала идеально, без каких-либо стуков, бряков, чмяков и тому подобное. Со слов клиента, как я понимаю, там свечи ни разу не менялись в машине. Ну, наступили морозы. Пытались запустить. Она не запускалась. То есть крутили. Ни в какую. Что в итоге сделали? Поменяли первый ряд свечей, как я понял. Подогнали машину, начали прикуривать. Сверху там пушкой какой-то тепловой, маломальской, там накрывали капот, закрывали, включали ее маломальски, видать, поднагрели, запустили и буквально там в районе через минуту цок-цок-цок-цок, громче, и в итоге застучал мотор. А что произошло? То произошло вот это вот именно, смыли бензином масло, потом с горем пополам запустили, она на сухую поработала и застучала. Масло, форсунки там стоят, то есть ничего, ну, не помогло. Не надо мучить машину, не запустилась, ждите оттепели. Либо в теплый бокс тащите, выворачиваете свечи, чтобы она маленько отогрелась, маслица маленько тоже отогрелась. Желательно в каждый цилиндр там чуть-чуть шприца масла давануть, крутануть мотор, зашкив, а потом после этого заворачивать новые свечи и запускать. Чтобы хоть в хоне, в сетке в этой маленькое масло было, чтобы мотор первые минуты на сухую у вас не работал. Иначе неважно, что у вас, Toyota, Hyundai, китаец, там, немец и так далее, задерет все. Ну, потому что на сухую работает. Вот такие вот дела. Так, ну что, давайте послушаем снаружи. Да будем разбирать автомобиль. Ну, слышно хорошо, слышно прекрасно это дело. Чавканье стоит поршня. Будем разбирать и все это дело показывать вам. Разбираем, ребят, автомобиль. Так, по защелкам все абсолютно везде цело осталось. Встанет на свои места. Шланги также не порвалось, не потрескалось. Все везде мягонько, все везде хорошо. Поэтому встает все обратно на свои места. Мотор внутри не чистый и не грязный. Среднее состояние. Ну, для 100 тысяч, в принципе, норма. Цепь стоит хорошая. Натяжитель практически не вышел. Поэтому, естественно, мы ее менять не будем. Будем менять только натяжитель. Ставить нормальный от НД с усиками, то есть маломальские вот эти вот усики там железные есть, они хоть фиксируют. Этот мне доверия не внушает вообще. Если вы устанавливаете такой натяжитель, не вздумайте старый обратно ставить, потому что это вещь одноразовая. Вот это точно 100% одноразовая вещь. И если вы поставили новый, промахнули с метками, заново сняли, все, тоже, даже новый, который до конца выщелкнулся, обратно ставить не надо. Цепь 100% гарантированно проскочит уже не раз, не два, не три. Нам притаскивали головки люди. Устанавливали старые, либо новый натяжитель, который уже раз выщелкнули, потом заново сжимают его, устанавливают, цепь проскакивает. Даже не помогает выворот свечей, то есть прокачка давления.
Механизм внутри уже разряжен, поэтому его только выкидывать. Далее, что у нас еще? Да, в принципе, все, больше ничего такого нет. Катализатора в данном автомобиле нет. Врезанный туда вареный резонатор уже стоит. Так. И, в принципе, все. Сейчас убираем ГРМ, убираем постель распредвалов, достаем компенсаторы, достаем ГБЦ, смотрим на цилиндре, что там у нас внутри происходит. Работаем дальше. Так, ребят, ГБЦ мы сняли. Что мы тут видим? Больше всего у нас... Второй цилиндр больше всего у нас задран. Ну, тут и видно, четвертый, первый примерно одинаково у нас пострадали. Больше всего второй. Так, ну что, росточка выйдет, слава богу, то есть там ничего такого криминального нет, как обычно. Вот это вот угол потеет, это постоянно на каждом видео я показываю, ничего в этом страшного нет, к сожалению, вот такая вот особенность. Было далеко, поэтому мы здесь стараемся больше промазывать герметиком, и промеж слоев прокладка идет двухслойная, железная, промеж слоев тоже мажем, надо быть аккуратным, чтобы не заткнуть подачу масла. Это идет у нас на натяжитель. Не дай бог сюда попадет герметик, цепь также проскочит, потому как давления не будет вообще. Так, ну что, сейчас что мы делаем? Отворачиваем 3 болта, у нас осталось крепление блока, достаем его, разбираем, смотрим на коленвал, смотрим на вкладыши. Шатун здесь 90%, что будем выкидывать. Бывают такие случаи, конечно, встречал уже пару спортейжев, что и верх, и низ стояли красные вкладыши, но это прям крайне редко. В основном низ стоит нормальный, верх, вот именно который должен стоять более такой износостойкий, стоит говно. Поэтому шатуны под замену, вот, нас интересуют коренные вкладыши. Как-то так. Давайте будем демонтировать блоки, разбирать его. Мотор, ребят, мы полностью разобрали, продефектовали. Давайте начнем с блока. Первый цилиндр, второй, третий, четвертый. Первый, третий, четвертый одинаковое состояние. Постукивал именно у нас второй цилиндр со стороны пуска. Опять-таки больше всего второй, ребят, не четвертый, не третий, а второй. В данном случае, опять-таки, больше всего задрала поверхность. Будем фрезеровать, завалены сливы и завалена вот эта сторона. То есть маленько болт винтом пошел, поэтому фрезеровка будет делаться обязательно. Так, тут у нас чисто. Далее по вкладышам. Коренные вкладыши идеальное состояние, даже группу видно. С, Б, то есть трогать мы их не будем. Естественно, лишний раз кто-то говорит, обновить надо. Ну, для чего обновлять? Вкладыши — это та деталь в моторе, которая может пройти миллион, два, три, если вовремя менять масло, если масло будет хорошее. Прямого контакта нет с коленом, поэтому все вращается на масляной пленке. Если масло хорошее, если масло чистое, то им ничего не доспевается. Чего не скажешь про шатунные вкладыши. Им хана. Начала протирать, естественно, будем ставить нормально. Вот эту шмурдятину обратно устанавливать не будем. Зеркало на колене идеальное, насос без серьезных там повреждений, есть небольшие царапинки, но это нормально. Машина эксплуатировалась, не стояла, то есть насос тоже вращался, чуть-чуть там что-то залетало, но ничего критичного там нет. По распределам та же самая история. Единственный момент по компенсаторам, их проверить невозможно, их разобрать можно, ну то есть ничего там понять нельзя, поэтому сразу же клиентам надо говорить, что да, по утрам они цокали, чакали, брякали, поэтому надо их менять. Если нет, то оставляем, как бы проблем с этим нет. Они есть в наличии, у нас ставим, их нет Hyundai, а другой машины можно подобрать от Toyota, мы ставим от немецкого автомобиля. То есть каждый там, конечно, по-своему все это дело делает. Ну, про компенсаторы надо говорить сразу же, проверить их невозможно, запомните это. Так, по поршням. Третий поршень. Поршня, конечно же, масло. Тут подгорало в районе колец. Третий, четвертый поршень. Вот так это все дело выглядит. Где у нас гвоздь программы-то? Вот он. Вот этот стук и был слышен в автомобиле. Нагара хватает, задиры приличные. Цок-цок-цок-цок-цок. Первый. Тоже как-то так. По головке ничего там серьезного нет. Притирка, замена сальников. Страшного там критического нет. Сетки в клапанах ВВТ целые, не порванные, то есть там промыть маленечко и все будет с ними хорошо. Как-то так, в принципе, ничего страшного здесь не произошло, затрат больших здесь не будет. Сейчас будем составлять список работы, запчастей, отправлять клиенту на согласование, будем приступать к восстановлению данного двигателя. Росточка, фрезеровка, мойка, все это дело отмывать,
скребать и подготавливать к сборке. На этом пока все. Ребята, снова всем здравствуйте. Сегодня у нас пришло время собирать спортик. Наш мотор все готово. Блок у нас расточен. Сделали фрезу, после мойки посмотрели. Раковины обнаружились. Когда старую прокладку полностью убрали. Даже вот следы остались кое-где. Ну, это не смертельно, естественно, с края, но было вот именно на поверхности, где прокладка прилегает. Поэтому фрезу сделали. Поршня Тейкин, по поршням 4-5 соток зазор, в кольцах 2-2,5-3 десятки зазор. Обязательно промеряем все, и маслосъемные, и компрессионные. Шатуны сейчас отмываем, надеваем новую поршневую. Здесь она все садится на стопорах, поэтому проблем никаких нет. Полуподдон также у нас отмытый. Коленвал сейчас спиртовыми очистителями промываем, продуваем. Это надо делать очень хорошо. Храповик промывать, там стружка обычно забивается. Эта вещь очень хорошо ее вымывает. Все масляные каналы, с корня, с шатуна, все это дело промывать, выдувать, чтобы идеальная чистота была, прямо идеальная. При сборке блока должно быть все кристально чисто. Так, свеженький хон. В данном случае у нас будут форсунки стоять, которые распыляют на выпускную сторону. И здесь у нас также все отмыто. В принципе, все, ничего нового. Давайте будем приступать к сборке данного блока, то есть укладки колена, промерки колец, перепрессовки поршней, запрессовки поршней. То есть поршня надо тоже очень аккуратно запрессовывать, то есть обязательно при расточке фаски надо снимать, чтобы кольца не поломать. Эта вещь тоже очень хрупкая, и делать ее надо очень аккуратно. Если при запрессовке поршень не идет, лучше заново достаньте его, заново прессовкой сожмите и заново пройдитесь. Не надо вот это нахально забивать, сломаете кольцо. Как-то так. Ну что, в принципе, я думаю, все. Всю информацию сказал. Вкладыши, естественно, сейчас будем ставить сюда нормально. Это говно выкидывать, шатун, я имею в виду. И зажимать, промерять их, то есть по вертикали и по диагонали в обе стороны, чтобы геометрия шатуна была идеальна. Бывает такое, особенно это страдают анашки, ФЦшки и каешки. КДшки, в принципе, таким редко очень бывает, вытягивает шатун. Хотя здесь пробег не сильно большой, должно быть все нормально. Работаем. Блок полностью собран, все готово к монтажу на автомобиль. Так, кто-то хотел посмотреть, как это все выглядит. Поршня у нас по наполнению разные, поэтому каждый стоит в своем цилиндре. По кольцам, по зазорам все идеально. Задний коренной новый, колечко новое, прокладка под маслоприемник. Естественно, все вращается рукой. Шатуны тоже ровные, нигде ничего там никуда не увело. Геометрия у них идеальная. Так, первый, четвертый вводим вверх. Сейчас снимаем с гуся, ставим пластину для автомата и все это дело монтируем на автомобиль. По блоку никаких вопросов не возникло. Работаем дальше. Блок установили на автомобиль, поверхность маленечко продули, промыли. Здесь, судя по всему, наносили антикор. Вот эта вот часть не отмылась, но это прямо что-то такое же. Какой-то гудрон. Ну да ладно, главное, пыли, грязи нету. Блок установили, промежуток поставили, раздатку отодвигали, смотрели, там намазано довольно-таки прилично, поэтому там ничего не трогали. Первый, четвертый вывели вверх, обезжирили, трубку прокинули, потому что потом ее невозможно будет поставить, придется только отсоединять. Ну, в принципе, здесь у нас все предельно понятно по головке. По головке тоже вопросов минимум, раковин было минимум, все это дело убралось притиркой. Сальники заменены, регулировку здесь делать не надо. Здесь стоят компенсаторы на G4, она компенсаторы, то есть рестайлинг. До рестайлинга стоят стаканы G4 КД, не путайте. А то многие звонят на КДшку, говорят, там компенсаторы стучат, не сказали масло поменять и все перестанет брякать. Ну, как они перестанут брякать, когда там нет в принципе компенсаторов. Поверхность у ГБЦ ровная, поэтому фрезу не делали. Антифризом здесь, слава богу, ничего не поело. Старую прокладку все убрали, посмотрели. Плоскости, где прилегает прокладка, все нормально. Поэтому не фрезеровали лишний раз, не надо уменьшать высоту ГБЦ блока. Свечи по зазорам нормальные, такое ощущение, что их не так давно меняли, судя по всему новые. Болты мобиловской смазкой промазываем, чтобы нормально протянуть, обезжириваем. Ребят, обычным растворителем. Каталика, как я говорил, нету, там уже врезан резонатор. Прокладку сейчас будем брызгать клеем, здесь прокладка стоит 3.0. Еще, скажем так, старого образца. Ну, в принципе, все, пока протягиваем головку, собираем по правой стороне по максимуму. То есть это шланги, это стартер, можно датчик коленвала. Ну, на час работы есть. Приступаем к монтажу блока говорю, головки. ГБЦ протянули, распредвалу установили. Также установили новые компенсаторы, в данном случае все 16. Еще раз говорю, что не от корейцев ставим, а от немецкого автомобиля. Корейские компенсаторы, сколько раз приходила последняя партия, это все Китай. Ну, Китай, естественно, ставить мы не советуем.
Так, по ГРМ вопросов не было, то есть цепь не вытянута, башмаки в идеальном состоянии, поменяли только натяжитель, потому что это вещь одноразовая, поставили этот от НД с усиками, маломальски фиксация есть, то есть проскок минимальный цепи возможен. Сделали сверление для смазки, в принципе все это дело обезжирили, сейчас стыки промазываем герметиком, переднюю крышку также у нас вопросов не было, собираем обратно, все это дело очищаем, промазываем герметиком. Два колечка, естественно, новых, которые идут в масляные каналы, и передний коренной сальник тоже новый. Осталось, в принципе, не так уж и много, то есть это передняя клапана, крышка и навесная. По навесному здесь вообще минимум всего на наших моторах. В данном случае это новый наши моторы, там уже ролик идет и паразитный, и натяжной ролик, то есть усложнили конструкцию. Здесь нет. Здесь у нас помпа, кондиционер, генератор, все, больше ничего нет, натягивается генератором, легко и просто. Продолжаем сборку агрегата. Ребят, мотор у нас полностью собран, все готово к первому запуску. Масло, антифриз залили, антифриз, как обычно, больше уровня, стоит Webasto, но в любом случае прокачает. Дроссель помыли, был довольно-таки серьезно грязный. По навесному вопросов нет. Здесь у нас обгонная муфта не стоит, я не знаю, почему на некоторых машинах она стоит. Конкретно на наших моторах на некоторых нет, то есть до этого была i40 такого же года, 15-й. Не было никаких роликов, ну то есть система такая же была, помпа, кондиционер, помпа, генератор, но стояла обгонная муфта, здесь ее нет. Естественно, лучше, чтобы она не стояла, потому что это лишний узел, который требует внимания. Так, далее обкатка 3000, не более 3000 оборотов, 200-500 километров проедут, надо будет масло заменить с масляным фильтром, а потом его раз 7000 менять, бензин 95, ну и ТО раз 7000, то есть не только замена масла и масляного фильтра, но и воздушного фильтра тоже не забывайте его менять. Свечи, как я говорил, вроде нареканий не было, да, к ним, зазором ко всему. Вот они. Так вот выглядит свеча, но клиент попросил заменить, новую поставить, поэтому поставили новые, это старые. Естественно же оригинальные. Свечи надо затягивать аккуратно, не обламывать их, не раз уже, не два. Слышал такие истории, что начинают тянуть люди и просто-напросто ломает свечу, электрод падает туда в цилиндр. Вот такие вот дела. Поэтому надо аккуратненько все это делать. По цене вышло в районе там 120 тысяч. За все про все, за все работы, что мы здесь сделали, за все запчасти, компенсаторы, комплект, вкладыши, поршня, кольца, прокладки, масло, антифриз. Ну, то есть все сюда входит. Вышло в районе 120. Так, ну, вроде всю информацию сказал. Я думаю, пора запускать и послушать, как это у нас все заработает. Так, дверка у нас открыта, чтобы, не дай бог, не закрылся автомобиль. Такие случаи тоже были. Ох уж эти сигнализации, как я их не люблю. Так, парковку поставили. Климат выключили, давайте. Что-то она мигает. Что ей не нравится? Что-то ей не нравится. Так, насос накачала. Все это дело. Пробуем. Так, давление пошло. Работает ровненько. Работает тихо. Все хорошо. Никаких вопросов нет к звуку. Тишина. Сейчас прогреваем до рабочей температуры, то есть 90 градусов. Прогазовываем, смотрим, чтобы нигде не бежало ни антифриз, ничего нигде не капало, прокладки. Самая большая проблема, это клапанные крышки, конечно, прокладки их. Потому как ГБЦ можно отличить, там сальники можно отличить, а вот клапана крышки, к сожалению, нет. То есть китайские, они тоже белесовые, но со временем начинают бежать. То есть вот такие вот истории. Поэтому это прям беда, панацея. По дубликату, конечно, можно. Самый лучший дубликатор на эти моторы, на мой взгляд, это Рейнс. Но опять-таки, это Рейнс, он 100% будет хуже, чем настоящий корейский оригинал. Корейский оригинал, он прям годами ходит, а Рейнс 2-3 года, она у вас побежит. А оригинальная прокладка корейская, там 5, 6, 7, 8, кто-то даже вот 15-й год ни разу не менял ее, то есть 10 лет они ходят. Чего не скажешь про китайские, конечно же. Так, на FC-шные моторы есть силикон,
Здесь я еще не встречал, а на Анашной тоже силикон встречал, на КДшке я не встречал силикон. Так, по обслуживанию еще, ребят, за радиаторами надо тоже следить максимально. Никакие сетки я не советую ставить. Ну ладно, вниз там поставили, в нижнюю часть радиатора, где там постоянно пескоструй летит с дороги, туда еще, ладно, какую-нибудь такую крупненькую сеточку поставить можно, но наверх 100% ставить ничего нельзя. Обдув радиатора совсем не тот, особенно в пробках. Если кто-то любит активно ездить, машина будет греться летом, ой, как сильно будет греться. Может быть, вы здесь этого не увидите, здесь потому что показывает уже, когда край, все, перегрев конкретный идет, тогда уже антифриз начинает бурлить, тогда здесь стрелочка показана. Но локальный перегрев будет 100% у вас, поэтому наверх никакие сетки ставить не надо. Промывайте радиатор, хотя бы заглядывайте туда раз в год, а там уже по состоянию надо, не надо мыть. Так, ну слушаем снаружи. Пробег у нас 106 тысяч. Год у нас 14, судя по стеклам. Работает тихо, работает ровно. На этом, я думаю, мы заканчиваем серию, ребят. До новых встреч, до свидания.